Как дела, Хоуи? В норме. Здорово, Говард. Доброго Песоха. Спасибо, Ларри. Ты снова еврей. С возвращением. Я сильно рискнул. Пошел ва-банк. И риск вот-вот оправдается. Celtics полное покрытие. Победа к перерыву. Еще ставка на очки и подборы Гарнета. Что ты знаешь? Ничего, просто знаю. Тупее ставки я еще не слышал. Не согласен. Я не согласен, Гарри. Взгляни сюда. Я это начал. Да ладно, нормально. Ты носишь все мои деньги, делаешь ставки. У меня появились серьезные сомнения. Ты это сейчас серьезно? Неужто слишком поздно? Говард, где деньги в данный момент? Говард, где мои Говард? Деньги? Говард! Тупые мне... Что скажешь? Все позади. Ничего не значит и не значило. Прошу. Дай мне еще один шанс. Ты хочешь победить? Так? Здесь та же самая история. Черные евреи рулят. Это мой способ. Думаешь, я тупой? Говард, ты вся твоя семейка. Знаешь, каково это слышать? Поговаривают, что ты отремонтировал я свой бассейн. Я ничего не думаешь, ремонтировал. Твоя жизнь важнее кто моей? Кто мог такое тебе сказать? Я говорил, что будет хуже. Тебе нравится, что происходит, а? Это моя семья! Увези детей из дома. Веселишься, да? Да. Это я. Я так побеждаю. Нужна будет Кейджи, подлиннее. Сегодня игра. Ты должен разминаться. Он что, тренер? Нет, просто чокнутый еврей.